Как вы ставитесь до побития студентов на Майдане Независимости 30 листопада? Это несчастная молодежь, которую туда догнали, которые заплатили, и они в мертвы стоят, а некоторые еще наши правительственные органы не Мы ставим здесь свою точку зрения, мы ни за какую партию не отвечаем, ни за какую не прилагаем. Нас, мы активисты города Луанска, мы хотим, чтобы закончился этот беспредел в Украине, потому что выступают новогодние праздники. Это не, не то время, когда надо отстаивать. Вы говорите, что вы ни за одну партию не выступаете, но на ваших плакатах только оппозиционные лидеры. Почему тут нет Виктора Януковича или Азарова? Активисты той группы людей, которые хотят, чтобы закончился. Мы не за какую не выступаем. Мы просто свое мнение выражаем. За этих людей начали действовать. Як вважаєте, чи має понести покарання хтось за побуття студентів на Майдані Незалежності? Залежності? На... Должен понести наказання той чоловік, який нагнал лісу. Слава героям Буганська! Матеріальне! Намагаючись позбавити нас роботи, намагаючись позбавити нас бізнесу, намагаючись позбавити нас нормальних життєвих умов. Тій владі. Ганьба! Ганьба! Сегодня я пришел на Майдан, чтобы поддержать людей. Мое мнение основное такое, что Украине просто необходимо двигаться в сторону Европы в первую очередь, потому что это, потому что это более высокие, более жесткие стандарты. Стандарты не только производства, это прежде всего стандарты жизни, стандарты образования, медицины. Понятное дело, поначалу будет очень сложно. Нам нужно это защите, все пробегу, пробегу. преодолеть, чтобы наши дети, наши внуки жили в цивилизованной стране. Спасибо. Убрать эту власть, убрать этих зажранных котов, которые только и делают, что крадут наши с вами деньги.